Всіх з великим родинним світлим святом об'єднання ми не хочемо мати чужу армію на території нашої держави. Хочу від нашого з вами імені зараз звернутися до всіх тих людей, які борються, живуть, співпереживають на Донбасі і на Сході. Київ з вами. раскручивается история о том, что якобы Донбасс это край сепаратистов, что здесь все люди против Украины и, дескать, можно в принципе договориться, пусть он остается Россией. Это неправда. Донбасс это один из тех регионов, который первый подвергся атаке. Из банды говников, из банды тетушек, которые мы вместе здесь гоняли против Киеву, появились отряды боевиков. 500 долларов в день, 1000 долларов в день, пока у Януковича и Путина не закончатся деньги. Так вот сейчас у нас есть все шансы победить, если мы изменим армию, если мы создадим новую милицию, новые спецслужбы, если патриоты пойдут и будут менять систему изнутри. У нас есть шанс создать новую страну. Поэтому те люди, которые хотят ее защищать, приходите к нам. Слава Украине! Активісти з допомоги армії збирають і запрошують вас приходити на акцію з вимагання звіту від Міноборони по тим коштам, які збирали люди для.